Вони відводять щоб... змінити закон про вибори, щоб було якісний парламент. Вони не хочуть тиску, що лише вигнав приймати провадження.

Власть, если не сможет управлять по-другому, чтобы менялась власть, чтобы менялась работа в стране, где она должна работать, вот это наша задача. Мне такая, которая И есть эти инструменты, весь мир давно это придумал, как можно сегодня их заставить. Не надо сегодня, судья платит миллионы, и они все равно воруют. Еще, чтобы вы не делали это будет, он привык так жить. Но если мы например, судья, а, как выбирают судьи? Мы вы дали громадам право формировать? Я не говорю, как не дали. Вы не написали ни э, для громад, ни паспорт громады. То есть никто не знает, не вынесли межи громады, не э, написали, сколько людей в громаде, как они будут управлять этими субсидиями. Алгоритм субсидий. Опять я царь дам, я вам царь не дам. Ну так вот в этом вся проблема. сами не устраивает систему, которая не работает. Ну, в Германии есть это, в судьи

O reforma? reforma? <referençoe> Улитичный. Можно бы так? Улитичный. А даем за 20. Згодно, но такие одно. А мы говорим. Мы сейчас готовим политический форму выбрать. Но кто-то говорит, что президент выбирается за 2,5 миллиона. Вот кто-то и здесь может пойти заплатить ему оплатить 2,5 миллиона выбраться, чтобы только -то баллотировал. Понимаете, а че? И никто этого не поднимает вопрос. Дальше. Никто не поднимает вопрос, что Бог снимет и 2,5 миллиона. Все и не драма. І да. говоримо да, да. Без парламенту нікуди не діли. Питання. Тому що тільки парламент законотворчий орган і контролюючий орган, і найвищий представник. Питання тоді можна? Да. Ну, Скажіть, говорят, 300 спортсав парламенту. Это нас задел, можно оставить, стоп, но я вам приведу маленький пример. А скажите, у вас есть одну мне политическую партию со своей идеологией? Покажите мне одну идеологическую партию, у которой есть своя идеологическая Попробуем. партийная идеология именно для нас, будет. У нас сейчас бизнес проект. И это не просто бизнес проект. Сидит сегодня хозяин этого бизнес проекта и говорит. О, ты порядок, человек. приползи ко мне на коленях, я тебе дам право баллотироваться. Но ты смотри, у нас же партийная дисциплина. А почему? О том, что должны ну, партий, формироваться снизу. О том, что сегодня, да, что можно купить. Давайте сделаем такой например. А? Это... Можно я Давайте сделаем такой весь. Мажоветарщик идет со своей программой, со всеми снимками, где он выступал. упал. Все, все, что он каждый шаг делал во время избирательной кампании, это все фиксируется, если он вырос дается целый если он нарушил хоть один пункт, не надо там 10, один, даже не пришел на голосование, когда он там голосовать за то-то, то-то, и также он говорит, я буду с той партии или для той партии, создам свою, нарушу, то любой избиратель пишет ЦВК, подтвердите, что вот таким неприходом или таким он нарушил. Ему что сделать ЦВК? Что бы вы не хотели, напишет, да, это было. Все, теперь дальше, можно, можно закончить? Дальше. Глава громады, где он выбирался, пишет, казначейство, Прошу выделить деньги, на перевыбор, гарантируем возврат. Перевыбрали этого в суд, квартиры, машины, все отобрать, извините, посуду, чтобы он заплатил громаде за эти перевыборы. Два-три раза. И поверьте мне, ни один не пойдет туда зарабатывать деньги. А теперь самый главный вопрос. А вот придя в парламент... Он обещал выбраться. Я сделал такую партию Они создают партию, в которой он говорит, что у нас будет каждый год праймари, да? каждый год мы будем общаться и говорить, кого выбирать, с кем мы согласны. Они а хозяин партии на всю жизнь. Хоть и пидорас, извините за выражение. Я категорично за мажоритарную систему. Категорично. И Це правильно в розумних країнах, англосаксонських мажоритарна система. Плюс прецедентне право. Але законні прописано теж що Розумієте, Нам треба людей навчити вибирати. Якщо він буде будувати лавочки, ремонтувати під'їзди, негайно знімати з виборчих переговорів. Негайно, тому що це робота. І так, думаєте, так ви думаєте, так, ви друзі так, так. так, Якщо Ми ви тільки це... супер я не тільки вам. Якщо цього не почати, то це і не закінчиться. Люди мають знати. Якщо прийшов розставляти лавочки, ремонтувати дахи і хоче йти до парламенту, законі мають по виборах мають бути прописані. Вика його має зняти з перегонів. Це скрита форма Зими. підкупу. Бо це є форма підкупу і непрофесійного підходу. Тобто кандидат професійно не готовий до роботи в парламенті і зловживає тим, що намагається підкупити людей. Розумієте? Плюс реклама телебачення. Тому що за рекламою на телебаченні нормальна людина не заплатить. 也不准。